Я сейчас нахожусь в поселке Малиновые Вечера. В продаже появился новый лот. Хочу обратить ваше внимание, это очень интересное и выгодное предложение. Поселок комфорт-класса, постоянного проживания, высокая стоимость участка и, как следствие, достойное окружение. Нет дачных домиков. Все участки от 10 соток, нет мелкой нарезки. В шаговой доступности от участка лес, теннисный корт, детская площадка и озеро. Очень удобное расположение. Всегда свободный выезд на КАТ, нет транспортной загруженности. Поселок охраняемый, въезд строго по пропускам. Дороги до и внутри поселка широкие, ровные, асфальтированные. Не крошка, а именно асфальт. Школьный автобус забирает детей от поселка. Участок ровный, 10 соток, огорожен забором по периметру. Электрические откатные ворота. Дом на утепленном финском фундаменте. Теплый водяной пол. Обогревается от газового котла. 2 этажа, 160 метров квадратных. Отделка внутри и снаружи комбинированная. Утепление по периметру 200 мм. По проекту дом со вторым светом. В дом заведено электричество 15 киловатт и магистральный газ. Надежный теплый дом. В процессе строительства проходит 2 раза контроль качества утепления. Большая площадь осветления. Красивый проект, въездная группа для машины, навес. А со 2-го этажа вид на лес. Дом стоит по солнцу, спальни на 2-м этаже выходят на восток, а зона кухни-гостиной – на закат. Почему стоит рассматривать покупку объекта на этапе строительства? Ниже ставка по ипотеке, чем на готовый объект. Контроль качества строительств, корректировка отделочных материалов по согласованию. Можно выбрать назначение комнат. Плановый срок сдачи объекта – январь 2024 года. Дом строится с соблюдением всех технологий. Срок строительства – 6 месяцев. Подходит под все виды льготных программ. Есть возможность заказать объект по льготной программе строительства. Записывайтесь на показ. Все подробности в описании. Не упустите возможность стать владельцем этого лота. Он всего один. Наиболее активные приобретают такие дома первыми. Будьте первыми.